Короче, ребята, я решил записать на хорошую концовку, значит, давайте запишем. Смотрите, ну, хоть сразу. Ну, короче, по прошлому видео вы уже, в принципе, все помните, так что подробно рассказывать, показывать я вам ничего не буду. Вот такой вот я плохой, да. Вот такой вот я плохой мальчик, сразу ведерко. Вот такой вот я плохой, да, не буду вам снова все показывать, но вы все, ну если вы не видели прошлое видео, посмотрите, потому что там я все подробно рассказывал, как проходить эту главу. Это я буду проходить то же самое, только на хорошую концовку. Я бегу по другому способу. Он, кстати, реально очень удивительный способ, вы увидите все. Ребят, пароль снова 139, собственно, я поскипал, чтобы вы не смотрели опять это говно. Ща. 139. Опять ну сломик тут. Опять у нас ломик. Так. А теперь, ребята, хардкор шокопэдс будет. Смотрите, вы сейчас все, собственно, глазами увидите. Это, конечно, небольшой хардкорчик. Сейчас узнаете, почему небольшой и почему хардкорчик. Сейчас я вам покажу. Собираем ключ и валим сюда. Открываем и теперь забираем это. Ключ, закрываем дверь, ложим сюда. Это для Максика. Закрываем эту дверь. Заходим и закрываем эту дверь. Ребят, а ну подождите. Маньяк пришел, ребятки. Эй, маньяк. Посуси-ка. Ты заврал уже. Только я. Ему так посрать, то что я только что реально включил говно. Ему просто знаете, просто посрать. Я просто сейчас включил рандомное, то, что мне сейчас попалось в ТикТоке, я сейчас его троллю. Короче, идем дальше. Кстати, ключи могут быть тут. И шкафчики эти всегда осматривайте, в них может быть и видео. Ну, ножница. Я сказал ножница. Так, ребят, если, насколько я не помню, надо... Да, вот эту надо дверь закрыть. Он ее закрывал. Так. Ты Венера, я Земля, Ева, я любила тебя. Ребят, я в этом видео фигней просто страдаю. Да, я такой, я наркоман чистого воздуха, я люблю дышать свежим воздухом. Lonely, а если lonely, пердохрани, ти. Ах ты ах ты, пердурак. Door is closed. Closed. Все, ребят, смотрите. Я ему вообще плевать, что я тут дискотеку устраиваю просто. Просто плевать. Хотите, я вам прикол покажу? Вот вы знали, что он там делает? Слушайте. Он там спит. Реально. Я не знаю, почему я не показал это еще в прошлой серии, но... Кстати,
ребят, я сейчас... смотрите теперь. Ну, как бы давайте по блату. В прошлом видео я показывал уже, как решить эту загадочку. Бам-бам-бам. Ребят, вот тут вот можно ничего не закрывать, но я закрою. Чисто по рофлу, смотрите. Смотрите прикол. Открою эту дверь. Ему будет тупо... Нет, давайте не это. Вот это вот. Смотрите, ему сейчас будет тупо плевать, потому что придет Максик, и, собственно, он выживет лист, и маньяк пойдет за ним. Вот чекайте. Чекайте. Вот так вот. Может еще, ребят, потанцполим? Не, давайте уже не в этой серии. Пошел где-то разбираться. Похоже, я здесь не единственная. Вот видите, ему поплевать. И теперь нам сюда. Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. Вот эти вот, видите, диалоги, как у Макса. Видите? Слышите. Танцпол тут уже я не пробую. Ну, зато потанцевали в этой серии. Откройте. Шога. Он катается. Да, это из-за меня. Так, сваливаем. Максик. Тут цифра 2 не то зачем нарисовано. Максик, ну Макс, ну помоги. Кто-нибудь помогите! Смотрите. Сейчас открою. Здорово. Бегу. Пошел нафиг. Даун. Ребят, эта серия, короче, тоже получилась короткой. В следующей главе тоже есть секреточка. Смотрите, секреточка. Вот, смотрите, Юджин. Смотрите. В общем, кстати, на Юджине есть вот такой вот костюм доктора. Вот он. В общем, ребят, спасибо вам. Я надеюсь, что вы, будете смотреть мои видео, будете поддерживать меня, потому что мне очень приятно, когда мне приятно, когда вы смотрите мои видео. Мне действительно приятно, мне реально приятно. Я понимаю, что записываю не зря, так что ребят, не думайте, что я заболел. Нет, я просто разговариваю так, как будто я больной, но... Нет, больной на голову, да, но... Я больной... Я ж пошутил. Ну, я... Разговариваю, как будто я заболел, но и не заболел. Я всегда болею. Я разговариваю, как будто я болею, я не болею. Я не болею сейчас, я просто так разговариваю, так что... Чтобы у вас не были подозрения насчет того, как я записываю эту серию. В общем, хочу сказать, что вы, когда вы смотрите мои видео, мне действительно приятно, мне очень нравится видеть, что вы реально смотрите. У меня на канале всего 84 просмотра. Давайте добьем до соточки, потому что мне реально хочется добить до соточки. Я не знаю, буду ли я опять сегодня через час записывать еще одну серию, но может буду. Но я не хочу весь материал сразу вот за день, знаете, стирать. Может, оставлю третью главу, я не знаю. Я вот буду на следующей неделе я буду ехать в другой город. Я вот думаю, может уже в другом городе я уеду в другой город. Я 80 километров от моего родного города, где я сейчас живу, нахожусь сейчас, проживаю.
Я, может быть, там уже, я, может быть, там уже запишу последнее прохождение метели, но будет будет еще одна серия. Я хочу маньяка отравить, просто показать вам, как он будет страдать в клеточке. Буга-га-га-га-га, я злодей. Да, вот такой вот я. В следующей серии, наверное, тоже потанцуем, потроллим маньяка. Короче, даже в прятки с ним поиграем. Короче, ребят, всем Биби. Я очень надеюсь, что вы посмотрите все мои видео. Также заходите также зайдите на канал моего друга. Он будет ссылка оставлю, наверное, в описании, потому что ну, если я смогу, потому что хер я знаю, как оставлять ссылку. Ну, короче, я оставлю ссылочку на его канал. Подписывайтесь на него. Тоже, он тоже снимает интересный контент. Снимает Субнаутику. Действительно годный контент. Я сам его смотрю, и мне самому он нравится. В общем, ребят, не хочу вас задерживать. Да и себя тоже. Так что спасибо всем за внимание. Спасибо вам за активность на моих прошлых видео. Я очень ценю вас. Я очень надеюсь, что вы и дальше будете смотреть мои видео. Я стараюсь исключительно для вас, не для себя. Я стараюсь для вас. Я снимаю видео ради вас, чтобы вы смотрели, чтобы видео набрало просмотров, а я получал удовольствие от того. А мне было приятно от того, что кто-то смотрит мои видео. Реально, даже когда мое видео набирает просмотров 10, это для меня, знаете, какая радость? Даже не представляете. Насколько я рад, когда мое видео набирает хотя бы 10 просмотров. В общем, я еще буду записывать игру, похожую на метель. Это я уже буду снимать, не знаю, когда, не знаю где. Ладно, ребят, не буду вас задерживать, да и себя. Не хочу вас особо задерживать, просто чтобы вы могли там кого-то другого посмотреть, за своими делами позаниматься. Так что не буду вас задерживать. Всем бебе. Не знаю на сегодня ли, потому что я, наверное, оставлю третью главу Юджина и с Адель я оставлю, наверное, на... Когда? Ну, когда, ребят. То, наверное, следующую неделю буду записывать, так что не скучайте. Идею прохождения метели я взял у блогера Топси. Кто не знал, я его смотрю. Реально, вот вообще я решил снимать прохождение игр, потому что это реально заходит. Ладно, в общем, не буду вас задерживать. Всем пока, потому что 2 минуты осталось. Все, давайте. Бебе.